Легия, Томас. Дело. Он слишком гордым был, чтобы умирать, а умер он слепой, совсем разбитый. Как никому на свете не понять? Отважной гордостью насквозь пропитан, холодный, но и добрый человек в тот самый темный день в году. И спит он сном легким за последним тем холмом, через который перешел когда-то под волнами травы, да будет он. Не меж камней затерянных и голых, но юный, как при жизни, был влюблен, пух над стадами тополей веселых. А с ним все то, чего хотел бы он, пускай во тьме он не найдет покоя, и соком смерти не благословен, но взыскан тем, кто посадил с собою его в измятой комнате. Ну да, молился я, сев на его слепое, расшатанное ложе. И вода всех смертных рек, кружась в ладони этой, тут в доме онемела. А когда пал полдень сему, не отделив от света, я корнем моря сквозь его глаза отсветшие увидел. Дыханию, сочившимся из него, сказал: «Иди спокойно на свою Голгофу, покой и прах, и добрая земля».